Участники ОПГ, которая специализировалась на краже меха и шуб, предстанут перед судом. Расследование уголовного дела завершено. Как чувашским полицейским удалось поймать эту банду, работавшую в нескольких регионах страны, расскажет ведущий рубрики «Вести. Дежурная часть» моя коллега из пресс-службы МВД Ольга Павлова. Ольга, рада приветствовать тебя в нашей студии. Я правильно понимаю, что теперь вы будете чередоваться с Аленой Николаевой через неделю? Добрый вечер, Валентина. Да, наши зрители увидят Алену уже на следующей неделе. Ну, скажи, как много шуб вообще украли обвиняемые? Ущерб составил более 8 миллионов рублей, и это только в Чебоксарах. Наш город стал последним в турне этой банды. Говорят, в криминальном мире давно предупреждают своих. Хочешь сесть в тюрьму, езжай воровать в Чувашию. Июль 2016 года. Владельцы магазина по продаже меховых изделий на рынке Чебоксар, мягко говоря, были в шоке. Из охраняемого павильона похищен товар на 8 миллионов рублей. Оказалось, злоумышленники по поддельным паспортам арендовали соседнюю точку, проломили перекрытие и вынесли тюки с шубами под видом своих вещей. Таким способом кражи у нас еще не совершались. Для нашего региона это было новшеством. Но связавшись с нашими коллегами субъектов Российской Федерации, мы установили, что данные факты не единичны, и они имели место на протяжении долгих лет. Ни одна из предыдущих краж не была раскрыта. Гастролеры надеялись, что и у нас все у них пройдет без сучка и задоринки. Вот они встречают грузотакси у ворот рынка, вот заносят тюки с шубами. Отправив похищенное уже на другой машине, подозреваемые, как ни в чем не бывало, поужинали в одном из чебоксарских кафе. Но наши оперативники оказались дотошнее коллег из других регионов. Не подвели и соответствующие технические службы. Дело находилось на контроле у главы МВД генерала Неяскина. Уже в конце июля в Чебоксары был доставлен первый из предполагаемых участников преступления. А дальше работали уже с Департаментом уголовного розыска МВД России. Преступная группа, на след которой напали чувашские оперативники, оказалась не просто иногородней, а межгосударственной. Необходимость подключения сотрудников Министерства внутренних дел России, в частности сотрудников Главного управления уголовного розыска России, была связана с тем, что был огромный масштаб работы, который необходимо было провести. И он был связан с проведением мероприятий в регионах Российской Федерации. В ходе расследования стало известно, что одна и та же преступная группа стоит за хищениями шуб в Самаре, Пензе, Волгограде и Смоленске. Для каждой из краж подбирались разные исполнители из числа наркозависимых. Специально изготавливались фальшивые документы. В переговорах использовались только клички. Следователи и оперативники больше года собирали доказательства, что это не просто группа, а целое преступное сообщество. В этой группе были функционально обособленные подразделения, состоящие нескольких человек каждое. И вот это каждое подразделение занималось конкретным видом деятельности, направленной на общую их цель – совершение краж. Но настоящее потрясение оперативников и следователя ждало впереди. Через полгода расследования был установлен предполагаемый главарь банды. И оказалось, всеми остальными тот руководит из тюрьмы, куда попал тоже за кражу шуб. Он всеми вот этими подразделениями руководил, давал указания, они перед ним отчитывались. Денежные средства он распределял между соучастниками от их роли и использовал на деятельность этого сообщества. То есть, отбывая наказание, фактически использовал технические средства связи, мобильные телефоны. Вся деятельность банды за последние 4 года в разных регионах России в 22 томах уголовного дела. Оно уже рассматривается в суде. Приговора все 7 обвиняемых ждут, находясь под стражей в следственном изоляторе.